ходит в голову, это история. История, которая произошла шла со мной, с нами. Это то, что мой ребенок долгое время не ходила. Она боялась сделать первые самостоятельные шажочки. И вот в один прекрасный солнечный летний день мы вышли на, к Аграрному университету на прогулку. Это церковь, камушки, и моя Ангелина играла со всеми детками, этими камушками. Я отошла поговорить по телефону, предварительно попросив одну из мам присмотреть за моей девочкой. И вот она поднимает свою маленькую пышную попу и идет ко мне. Делает это неосознанно. Она преодолевает около 50 метров самостоятельно, спокойно, невозмутимо она проходит от скамеек к церкви. Она хотела увидеть маму, но мне так показалось. Знаете, те эмоции, которые я испытала в этот момент, их нельзя выразить словами. Это радость, это слезы, это желание отнять ребенка. Нужно было себя сдержать, чтобы не ее желание передвигаться самостоятельно. Те эмоции, которые мы испытываем детям, они самые ценные, самые дорогие, самые незабываемые. И не важно, сколько месяцев, лет, десятилетий нашим детям. Место осенней блоди и душ. Место и так далеко звідси. Место полких та щирих Город не спит.